затраден мой путь, а прошлое кажется сном, томит наболевшую грудь. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей, как жажду средь мрачных равнин, измену забыть и любовь. На память, мой злой господин, все будет минувшее вновь. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей. Все было лишь ложь и обман, прощай мечты и покой, а боль закрывшихся ран останется вечно со мной. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Ямщик, не гони лошадей. Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мы вновь встречаемся с нашим замечательным гостеприимным хозяином Сан Санычем Красновым. В прошлой передаче нам Сан Саныч рассказал про свой ансамбль «Хромка», про уникальный детский коллектив, о том, как они выступали в Москве. Мы вспоминали старые времена, как все было. Мы немножечко изменили нашему камину. Здесь мы так по-простому, с чаем. Сан Саныч, вам исполнилось 75 в этом году. Да. Такой юбилей. Да. Юбилей. Такая длинная жизнь прожита. Да. Первый юбилей я просидел дома. Отец организовывал на мой юбилей всегда концерты. Вспомните, ребята. Да, было. 60 лет, 65, 70, 75 осечка вышла. Нет, не с кем. Но мы осечку исправляем. А вот вы, да. Мы приехали к вам. Вот это исправление, да. Да, мы как раз нам Вот. папа сказал, давайте езжайте, там юбилей. И мы и приехали. Так что мы Спасибо. поздравляем вас с вашим юбилеем. Я уверена, что нам зрители напишут очень много поздравлений, и мы эти письма обязательно вам привезем, прочитаем. А я хочу нашим зрителям напомнить адрес нашего благотворительного фонда «Вольфович». Мы находимся в городе Челябинске по проспекту Ленина, дом 35, офис 212. Все, что мы сейчас записываем, это все останется на носителях. Обязательно мы сделаем диск, который вы всегда можете найти у нас в фонде. И это вообще хорошая такая вещь, оставить это все в памяти. Так что, Сан Саныч, мы вас оставим в истории. Хотя, в общем, мы, наверное, тут не самые главные. Конечно, Да. Сан Саныча такая длинная жизнь творческая, сколько всего было. Есть что вспомнить. Поездки какие были. Как я их в Москве караулил. А тогда драки в Москве были, знаете, группировки Даже казанские, 90-е ленинградские. годы. Приезжали, чувашские группировки приезжали выяснять, что вы дрались, что делили, не знаю. Вот такая вот мода была, драка. Это, знаете, это революция была. В то время была революция. Да. И народ был агрессивно вот так настроен. И вот это выражалось все в драках вот таких, в группировках. Опасно было немножко. Сережа ходил в хоккей тоже. Ходил, был вратарем, а потом гармонию влекла. Все, перешел в хромку. Из хоккея перешел Из в хоккея, гармонию. да. Как я. Нет, я продолжал и хоккеем заниматься, и гармонию. Хоккей забросил после школы, а потом гармонь Но у нас обратный вариант был. Продолжаю. Дима Калинин, я вам говорил, Да, я знаю Диму Калинина. что он из хромки ушел
хоккей. в хоккей. И не Потом просто 6 хоккей. лет играл в Канаде. Потом он трижды чемпион мира по хоккею. И, по-моему, 3 или 5 раз чемпион России по хоккею. Это о многом говорит. Обладатель Кубка Гагарина. Да, обладатель. Это у нас гордость большая. Мы встречаем, другой раз встречаемся, когда мы его вспоминаем. Ну, И- вообще большая челябинская гордость. В общем, гармонисты и хоккеисты. Да. Это наша челябинская гордость. Вот рядом со мной Сергей Сизаненко сидит. Любимый ученик Сан Саныча. Не единственный любимый ученик, но Они любимый. все любимые. Они Все все любимые. любимые. А давайте песню про маму споем. Про маму? Пожалуйста, вспомнил. Помнишь, мама моя, как девчонку чужую? Помнишь? Помнишь, мама моя, как девчонку чужую я привел тебе в дом и тебя не спросил. Строго глянула ты на жену молодую и заплакала вдруг, нас поздравить забыл, нас поздравить забыл. Я ее окружил и теплом, и заботой, не тебя ее я хозяйкою звал, я ее целовал, уходя на работу, а тебя, как всегда, целовать забывал, целовать забывал. Если ссорились мы, ты ее защищала, говорила всегда, что не прав я во всем, наш семейный покой, как могла, охраняла, навсегда позабыв о покое своем, о покое своем. Может, мы бы тогда и расстались, не знаю, только руки твои в беду отвели. Так спасибо ж тебе, что хранишь ты, родная, то, что с нею вдвоем мы сберечь не смогли, а мы сберечь не смогли. Помнишь, мама моя? Хоп, хоп, хопа! Хопа! А на Урале мы родились, на Урале мы живем, развеселые частушки, пропоем-ка, пропоем, хопа! Женя стукает баяном, Серега на гармошке, так у нас поют, Серега на гармоне, так у нас поют частушки в Ленинском районе. Приезжайте к нам в Челябинск, у нас гостю каждый раз. Раз посмотришь, не забудешь, броневой наш Сталинград. Сан Саныч, а вы же на Волге родились где-то, да? Рассказывали. С Волги и Чебоксары, город Чебоксары. А потом вы переехали Поэтому сюда, у меня- вы в армию пошли служить Да, на и Урале. здесь остался на Урале. Так и остались. Пошли на завод, токарем На работать. вскидку песня о Волге. Давайте. Вниз по Волге реке, Нижняя Новгорода, снаряжен стружок, как стрела летит, как стрела летит.
на том, на стружке, на снаряженном, а удалых гребцов 42 сидят, как один из них добрый молодец призадумался, пригорюнился. Ах, о чем же ты, добрый молодец, призадумался, пригорюнился. Я задумался, пригорюнился об одной душе, страшной девице, страшной девице. Вниз по Волге-реке, снежной города, снаряжен стужок, как стрела летит, как стрела летит. А давайте какую-нибудь песню про деревню споем. Про деревню. Интересная песня. Это я ездил к Заволокиным, с ними немножко гастролировал там целый месяц по Алтаю. Немножко, целый месяц. Немножко, целый месяц. Они меня оставляли еще, но мне было сложно немножко. Я уже в возрасте. Но месяц я с ними проездил. Вот. Они мне подарили песню из репертуара. Я сразу не слышал, что они ее пели. Но баянисты мне напели, я ее быстро раз слова переписал, и вот она. Я ее на уральский манер немножко переделал тут. Здесь пахнет хлебом по утрам, по вечерам полынью пахнет, весенним ласковым ветрам. Покой невиданный распахнут село мое уральское, неброское село. С подружками-березками, с подружками-березками стоит светлым светло. Как красивые и добрые здесь люди по всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Здесь любят землю словно мать, но признаются в этом редко. Зачем любовью донимать? Как говорят в народе метко, село мое уральское, неброское село. С подружками-березками, с подружками-березками стоишь светлым светло. Красивые и добрые здесь люди по всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Течет здесь речка не спеша, повисли вербы над водою. Здесь в людях ценится душа, ну а потом все остальное. Село мое уральское, неброское село. С подростками-березками, с подростками-березками стоишь светлым светло. Красивые и добрые здесь люди по всему. Грустит село по городу, грустит село по городу, а город по селу. Грустит
городу, грустит село по городу, а город по селу. Ах, душевно. Вот такая песня. Особенно здесь в людях ценится душа, а Конечно. потом все остальное. Видите, какие мудрые слова в песнях бывают. А вот правда, что вот я вообще в деревне не жила, только у бабушки, а правда, что в деревне как-то люди ближе, да, друг к другу, вот они... Ну, жизнь заставляла всегда. Там дом загорелся, вся деревня тушит. Такая вот... Там беда Друг другу с человеком помогали. случилась, она общая. Дом сгорел, всей деревни будут ставить, но в зиму не пойдет в сарай жить. Понимаете? Вот почему дружно могли ссориться. На лето меня отправляли в деревню. Я деревню очень хорошо знаю и с любовью отношусь к ней. Но, понимаете, там жизнь, условия обязывают тебя быть человеком. Вот таким вот. Соседи, первейшие друзья, соседи, родственники, полдеревни родственников у нас было. Я у одних поживу за лето, всех обойду по 2 раза и домой. У всех коровы, молоко. А в городе не так. В городе живешь А иногда, даже не знаешь, кто твой сосед. Да, вот здесь другие взаимоотношения. А это очень важно в взаимоотношениях. В случае беды приходит на помощь. Это очень важно. Очень, девчонки, важно это. Ну, у нас в этом плане все нормально, мы-то с ней соседки. А, ну это хорошо. Мы друг над другом Мы живем. друг над другом живем. Ну вот, тук-тук. И что? У меня сосед есть, вон Гена такой. Я тук ему набрал номер, он говорит, что надо? Что надо? Ничего не надо. Пойдешь в магазин хлеба купи, колбаски. Или молока. Снова замерла всё до рассвета, и не скрипнет, не вспыхнет огонь. Только слышно на улице где-то одинокая бродит гармонь. Только слышно на улице где-то одинокая бродит гармонь. Кто пойдет на поля за ворота, то обратно вернется опять. Словно ищет в потемках кого-то, но не может никак отыскать. Словно ищет в потемках кого-то и не может никак отыскать. С поля веет ночная прохлада, яблонь цветом летает густой. Кого тебе надо, и скажи гармонист молодой. Кого тебе надо, и скажи гармонист молодой. Может, радость твоя недалека, но не знаешь, ее ты ждешь. Что ж ты бродишь всю ночь одиноко, что ж ты девушкам спать не даешь? Что ж ты бродишь всю ночь одиноко, что ж ты девушкам спать не даешь? Эта песня записана чисто на Урале, в Пермской области. Записал ее христианцин, был такой руководитель уральского хора. Кто по национальности, я не знаю, но, видимо, мужик толковый, собирал материалы, вот в Пермской области нашел вот эту песню. Всплыла в памяти вся песня, и я ее пою вот по сей день. Она у меня коронкой была, на каждом концерте пел. И просили потом. Все, давайте. Уговорили. Давай. Мама пела Давай. это, потом папа у нас пел эту песню, его уже нету в живых. Я говорю, я все вам сейчас исполню, все сделаю. Было такое вот. Давайте. Люди встречали, подходили и Просили. на втором, на просили, третьем да, концерте там песнями? просили спеть ее. Ехал Ванька
с поля за угол и задел. Да! За угол задел, да за знобу запел. Оно! За угол задел, да за знобу запел. За зноба моя, но зараза! Зазнобило сердце, сердце барское. Да! Девки там гуляли, а я не пустил. Вот тела. Девки целовались, а я не посмел. Вот дурак-то! А моя милая была всех и властей. Было всех и властей, да в синем дубаке. Синем дубаке, да. Ленточка Приехали! Ой, я думаю, зрителям очень понравится эта песня. Песня есть уральская. А я вот смотрю, у вас виниловый диск здесь лежит на столе, и здесь ваша фотография. Что это за диск такой? Сколько ему лет? Это записано 90, наверное. 4-й год. 4-й год? Да. А были тогда уже, интересно, кассеты все вот эти или еще не было? Вот тогда это последние вздохи Ага, виниловых. винилового Да, искусства, да. Это же раритет такой. Да, это последние вздохи. А давайте какую-нибудь песню с этой пластинки споем. Вот здесь есть ваша авторская песня. Она немножко... Заиграла в деревне гармошка. Это ваша песня. Вот она мне сейчас тяжеловата немножко. Тяжеловато, да? Она мне устала. Давайте что-нибудь послабже. Давайте Давай, романс Давайте, споем. Давайте что-нибудь романс. веселенькое. А может, Романс. веселенькое? А романс? Нет, романс. Давайте романс. Калитка, калитка. Да? Лишь только вечер, затемнится синий, лишь только звезды зажгут небеса, и черемух серебряный серебрит жемчугами роса. Отвори потихоньку калитку и войди в тихий сад, ты как тень не забудь, потемнее накидку кружева на головку надень. Там, где гуще сплетаются ветви, у калитки тебя подожду. И на самом пороге беседки с милых глаз кружева сведу. Отвори потихоньку калитку и войди в тихий сад, ты как тень не забудь, потемнее накидку кружева на голову